Волечка, Волечка купается, мой Волечка. Волечка, ты на ангорского котика стал похож, да? Ой, какой Волечка мой. На ангорского, да? На ангорскую кисю становишься похож. Вот. Что значит пролечили, витаминки прокололи. Вот так вот. Да, Волечка? Вот такой мы стали. Давай отдыхаем после операции. Лорик что-то спит и спит все время. Может, наркоз так повлиял. Ну, эндоскопию сделали, правда, да, лапушки? Вот, вам пузыречек дала пустой, там гоняет его, да? Вот они. Вот они мои гиганты. Гиганты, гиганты, гиганты. Гиганты, гиганты, гиганты. Вот так вот. Все до кучи. Все до кучи. Тут после операции. Тут мы играемся, моемся, да? Ну, они не мешают, они вообще не трогают. Вот кто болеет, ну как, ну они не болеют после операции. Ребятки не трогают, совсем не трогают, да? Совсем не трогают. Тоже моя крошечка спит. Стерилизовали Машеньку, да? Машеньку, вот у нее бедненькая моя Машенька. Тут старички, да? Гаврюш, Гаврюшечка. Гаврюша, ну что ты там? Это... Ну, вот такие мы. Тебя прооперировали вчера. Прооперировали, да? Вот так вот кошечку мою, да, золотую. Вот такую вот. Вот такую вот. Кузя, ты вечно тут кузяка, крутися. Не к месту. Все, давайте, немного дел. Работы много.